Тестирование камеры смартфона Yumi Super. Админ Рулсмарта сегодня на шашлыках. Тестируем камеру. И сегодня вечером видео уже все посмотрите на YouTube. Но мы пока будем дожаривать шашлыки и наслаждаться природой. Сегодня у нас 20 июня, жара 30 градусов. Надеюсь, у вас все так же весело. Всем пока. Ожидайте скоро обзор смартфона Yumi Super. Подписывайтесь и ставьте лайки.